Ёбаный в рот. А там мотор чистый, блядь. Ну-ка дай копоть. Второй работает. Ага. Сейчас копоть посмотрим. Пиздец. Пиздец. Белый дым у тебя влияет за антифриза. Теперь выше закрыл. Везде, да? Во! 52 на. Ютуб выкинь, пусть посмотрит, как можно работать. А у нас еще бывало, доказывали, если будет. Ты вчера впервые, давай нам 80 Она еще ездит. Ёбаный. Пиздец. Главное, что он Дим там не остался, еще тащить назад. Ёбаный в рот. Вот опасный. Давай. Здесь от мороза. Сейчас он на снег заехал. Что там такое, пацаны? Пиздец. Троит она. Троит? Может, Димас, две свечи просто не работают. Свечи. Шлифовала, когда делал? Ну так, Так, чуть-чуть. как шлифовать, я тебе могу показать, как должна машина шлифовать. Не тянет уже, да, блядь? Этот в ахуе едет, что он делает? И этот выключи и резко втапливай. Да все, поставь ее. Пусть стоит лучше. Сейчас, подожди.